Вся Русь — костер, неугасимый пламень, из края в край, из века в век. Гудит, ревет и трескается камень, и каждый факел — человек. Не сами ли мы, подобно нашим предкам, пустили пал, а ураган раздул его, и тонут в дыме едком леса и села Огнищан? Ни Сергиев, ни Оптина, ни Саров народный не уймут костер. Они уйдут, спасаясь от пожаров, на дно серебряных озер. Так отданная на поток татарам святая Киевская Русь ушла с земли, прикрывшись светлояром, но от огня не отрекусь. Я сам огонь мятеж в моей природе, но цепь и грань нужны ему. Не в первый раз, мечтая о свободе, мы строим новую тюрьму. Да вне Москвы, вне нашей душной плоти, вне воли медного Петра нам нет дорог, нас водит на болоте огней бесовская игра. Святая Русь покрыта Русью грешной, и нет в тот град путей, куда зовет призывный нездешний подводный благовест церквей. Усобицы кромсали Русь ножами, скупые дети калиты, неправдами, насилием, грабежами ее сбирали лоскуты. В тиши ночей звездяных и морозных, как лютый крестовик-паук, Москва пряла при темных и при грозных свой тесный безысходный круг. Здесь правил всем изведчик и наушник, и был свиреп и строг московский князь, постельничий клюшник у Господа. Помилуй Бог. Гнездо бояр, юродивых смиренниц, дворец, тюрьма и монастырь, где 20 лет зарезанный младенец чертил круги, как нетопырь. Ломая кость, вытягивая жилы, московский строился престол, когда отродье кошки и кобылы Пожарский царствовать привел. Антихрист Петр распаренную глыбу собрал, стянул и раскачал, остри кобрилы вздернувши на дыбу, наукам книжным обучал. Империя, оставив нору кротью, высиживалась из яиц под жаркой коронованную плотью своих 5 императриц. И стала Русь немецкой, чинной, мерзкой, штыков сиянием озарен. В смеси кровей галштинской с вюртембергской отстаивался русский трон. И вырвались со свистом из-под трона клубящиеся пламена, на свет из тьмы, на волю из полона, стихии страсти племена. Анафем церкви, одолев оковы, повоскресали из гробов Мазепы, Разины и Пугачевы, страшилища иных веков. Но и теперь, как в дни былых падений, вся омраченная в крови, осталась ты землей исступлений, землей взыскующей любви. Они пройдут расплавленные годы народных бурь и мятежей. Вчерашний раб, усталый от свободы, возропщет, требуя цепей. Построит вновь казармы и остроги, воздвигнет сломанный престол, а сам уйдет молчать в свои берлоги, работать на полях, как вол.
И отрезвясь от крови и угара, цареву раду я испечу. От уголев погасшего пожара затеплит ярую свечу. Молите же, терпите же, примите же на плечи крест, на выю трон. На дне души гудит подводный китеж, наш неосуществимый сон.